решила поделиться случаем из практики, который, возможно, некоторым людям поможет, и детям, и взрослым. У кого долго не лечится артрит, причем артрит одного какого-то сустава. Был такой случай, короче, с подростком. Лечили, но при любом движении вот начиналось воспаление. При обострении, при, значит, смене погоды, да, начиналось обострение. При каком-то резком повороте там начиналось обострение. Дошло все до того, что ребенок уже ходит с палочкой и уже сидит на гормонах. И вот он попадает на прием к другому доктору, потому что родители очень долго искали, значит, врача, который может вылечить окончательно. Вот. Рентген делают. На рентгене видно только воспаление, больше не видно ничего. И вот здесь опытный ортопед, у которого стажа было около 40 лет уже, он говорит: сделайте мне УЗИ коленного сустава. И на УЗИ обнаруживается здоровая половозрелая особь аскариды. После этого, когда говорят: ой, паразиты, чтобы они вызвали аллергический кашель, доктор, вы о чем там? Аллергия, псориаз и паразиты, да? Эпилепсия и паразиты. Боже мой, 20 век, у нас там Европа вся с доказательной медициной, а вы там паразитов из башки вытаскиваете вообще.